мой дом, пришли в мой дом рано утром, 6 часов, когда моя сноха встала на омовение намаз, прямо возле туалета ее увели, 33 сказные ранения у него было. Этот судмедэкспертиза установил, когда вышел обстреле, сын вышел, на него тоже обстреляли, он сейчас больной, от сердца 2 сантиметра, сквозное ранение, на них бросили 2 гранаты, работники этих спецназовцы, штурма там должны были проводить русские, 9 человек, у них у всех фамилии у меня находится. Они поставили тепловизор, ночное видео, и сказали, в данном объекте Щорса 83 находится один мужчина и женщина. Там, кроме них, нету. Потом мы уходим. А через дислокацию замминистра внутренних дел Кочергаев Абидин дает указание им по просьбе проверять там, как будто есть большой арсенал оружия. Они сказали, там один топор, это кухонный нож, больше ничего нету, мы уходим. Ушли они где-то 1,60 м. Это их показания при следственном комитете, при следствии. Показания это русских спецназовцев. Когда они отошли 60 метров от моего дома, значит, туда зашли с Казбекского района, которые стояли на оцеплении, чтобы люди не вышли из дома, из соседних домов. Они зашли наглым образом туда, на расстоянии 5-6 метров, они сами дают такое показание, сами это работники СОГА с командиром Сатировым Анасом и его подчиненным, на расстоянии 5-6 метров они убили мою сноху и сделали контрольный выстрел. Нашли у них Сатирового Анаса, командира СОКа, 36 гильза его автомата, 41-11 КХ-75. Шебуханова, которые стреляли моего сына, 5-6, нашли 5 гильзы. И он сказал, что, и они оба сказали, мы завалили 2, значит, я попал, мою сноху Сатираева сказал, а Шебуханов сказал, что я попал моего сына Байсултану. И в суде они признались, установили их гильза. Баллистическая экспертиза доказала, что это они стреляли. У них номеры телефона, фотографии у меня здесь находятся. Вот в документах, этих документах достоверные. Вот все эти документы, которые я могу отвечать перед любым органом. И суд состоялся в Верховном суде. Они моему сыну влепили 317 статья, посягательство на работников, 208 статья, как бандит ухабить, и 222 статья. Ну, прокурор дал пожизненный, а потом, когда судья сказал, это так нельзя, он попросил 22 года, судья дал 1,5 года поселенной колонии в Кизилюртском районе, где он работал монтажником, чтобы его туда отправили на работу. Этот момент, когда ее убили, это правоохранительные органы придумали такая версия, взяли автомат, ржавчинный автомат, бросили туда и сказали, мой сын как будто хотел стрелять, и мой сын убил ее, хотел убежать через соседнюю сетку. Через сетку. Вот здесь у меня от политического экспертиза заключение, что с этого автомата никогда не стреляли. Отпечатки пальцев моего сына не нашли, патронники не нашли, СМИ не нашли. Абсолютно ничего.